Любые друзья. Добрый вечер, любые друзья. Видно арбуз, да? А, ну, сейчас. О, видно. О, ежевику видно. Вот я забыл вам выложить ежевику. Бачите, какую я куплял. Молоко тоже. Арбуз разрезался капец сразу. Вот таким и надо. Бачите, я говорю, ежевика. Запи, за, зафиксируйте, пожалуйста. Даже нема, коли али было ежевика, башся. Ну хоть, хоть на видео сниму, пойдем, побачим. Буду с видео сам себя смотрите. Из... И, и как она, как она выглядела. Не живите. Дивитесь, поближе, чтобы... Зафиксируйте Зафиксируем. Зафиксируем. Вот это ежевика, Какие-то косточки там <связывая> кисло сладкое <связывая> о как <Дивите. связывая> я вас витали бы друзья буду вечерить фрукты и овощи так овощи овощи Короче, ежевик и арбуз. Макароны, ну это для вида. С мясом же. Заварил. Мясо, свинья, да. Все как положено. Так, молоко. Ну салат это да тоже. Зимой буду вспоминать. Когда меня закрывать, я не я они мне понятно. Зафиксируйте пожалуйста тоже. Зафиксируйте, Дякую. Я тоже буду смотреть видео с зимой. вспоминать, и помидоры. Сам себя буду смотреть. Угу. Ну, не знаю, еще даже, что есть. Макароны, то есть ракушки я оставлю. Я суп говорит завтра. Я сегодня варю из Чтобы вы знали. Да. Купил свиное мясо сегодня на базар. Цены на мясо лучше это вообще. -то. Не хочу даже разобрать. Как я заримую. Я не рекомендую делать. Вот то помыли, по, пол помыли, все. И все. Шмочного шмачно. Будем вычерить арбуз и ежевик. О, красота. О, все, все, скатерть, тю-тю. О, все. Ну, хоть буду ж по майну. Делайте. Зафиксируйте, любите. Ежевика. Все. Все, чтоб вы бачили. Ну что, ежевика учи, арбуз весь. Я пордем малина. ну только, а ты, не маленькие же, да косточки какие-то маленькие. Арбуз тоже сладкий, присладкий. Жира сколько, ну ничего, он мне на утро пойдет, суп буду варить. Томат есть уже, все. И буряк тут мы найдем сделать. Ой! О! О! Ой, бля. Я вас прошу, не Не делайте ремонт. Это кошмар. Смачно. Смачно! Сейчас я выложу, я вспомню. Не как я купил. И мол... за молоко Надя вызвала. Почти. коровья коровью. Арбуз. Съезжевикой, конечно, ну. Это да. Витамины ничего делают, не Ну, Кай. Ну, вы сами понимаете, а одежду, это не сулево. Если вы думаете, я тоже это съем сейчас покажу. Сейчас я вам покажу. Давайте. О. О. Кайф. Сейчас я уже вытащу весь. Кайф. мясо звонит. Тоже мне помогай. Макароны есть. Полный, полный. Сейчас покажу. Макароны, баш. Навары. Шукал, там перестановку делал, включался. Пробос. Все. Так, все. Поехал. Ры. Хватит уже это самое. Вечерять будем. Сейчас, давайте.

уже все. Речка уже пока ушла. Слава Богу. Делаем все. У работника тоже есть. Все хорошо. Все с ним в порядке. Делаем. Оп! М -м -м. Как? я что, сам все снял? Как Крокодил. Как а. угу. после этого видео я выложу вам, как я ходил за ежевикой и молоко. Угу. Так что не уходите до Не машу. А, хлебу еще. Да, какой там. Пишите комментарии, что не так. Там цена стоит, так что уже успокойтесь. Бабушка мне разу не запретила мне снимать. Ни разу. Первые дни она мне там отец. А хотя а бабушка ни разу не запретила. Наоборот, снимай, снимай, снимай. И ежевику я ни разу не. Первый раз. Я тут языком доставать. Не, не грамма, не пахнет ничем. А вкусно? М -м -м. А, я пальцы уже синие. Да Ставьте лайк, подписывайтесь, рекомендуйте, друзья. Умираю вам. Ну, я уже, я уже наелся. Не, один кусочек я съел. Один кусочек мяса, и вот второй. Я не крокодил. Угу. Давайте. Как? Бедоруки помывают. У меня руки, Ой, руки Синие, а, синие руки уже, бац? как ah. mm. <coughs> Да. Ставьте лайк. Mm. Да. Хм, mm -hmm. да. Надо только нож, Без нажания. Да. Такаю. Я вже наїв, що чесно сьогодні. Дякую за силу, що я весь. Я забув начати. Пробач. Слава героям, слава Україні! Слава за силу! Полы какие праздники, я вообще не понимаю. Вообще-то не до праздника. Поэтому я вам не рекомендую. Не рекомендую делать ремонт. меня Дима слово одно культурное придумал. Кирпич. Вот это я, короче, я могу сейчас сказать кирпич. Это кирпич. Хотя он меня не будет дивиться, а он футбол дивится. Угу. Угу. Это кирпич. А не ремонт. Все насильна всіх. Бажа за робто дивитися. Дякую всім. Перемога за нами. Україна перемога. А ложкой можно взять? Да, еле-еле. Зафиксируйте это и все. Я еще, может, на завтра встану. Я в холодильник. Ой. Красавчик. Плита коричневого цвета. С карточки уже тоже кирпич. Короче, у меня полный кирпич. Пишите. А ежевика это витамин. Кисло сладкая. Вкуснятина. М -м -м. Ребята. М -м -м. Это как? Не, ну извините, молоко и все я не могу. Здесь. Тут уже я же не, кр не крокодил. а и не бегемот. mm hmm Арбуз весит больше, чем я. Так. Сами понимаете, я бы его не донес. Сейчас покажу. Ну, если здорово Хуй, Я уже наелся, а я, и вы, я, я надеюсь, тоже. Ставьте лайк, подписывайтесь. Умираю. Божаю за всем здоровье. Тихой ночи. Хуй пробойся. Кто дивился мне? Да. Да, у меня работники еще появились. Не хорошо. Вот это сладкая попалась, Во, вот такая. Это однако кислая такая. Ой. Вот это если твердая, значит. Если твердая, значит кислая. А если созревшая, она уже тёк, сладкая, точка. О, мягкая. мягкая. Та, которая мягче, все. Но то созревшая и, соответственно, мягкая. А та, которая твердая, ну зато можно продать. Ну да. это другое дело. Красота. Кайф. Лайкозов накидайте, кто дивится. Украина не победит. Да, все, и скатерть уже... Вот это твердое. Вот это кислое. Смотрите. Только же, только что только О, вот это мягко. что оно такое, интересно? А вот и косточка. Вот, вот она, есть косточки. Как и в малине, есть маленькие косточки, вот. Семена, так я понимаю, да? А это твердая кисть. Вот это мягко. Целую, люблю всех. Ставьте лайк, подписывайтесь. Так, зафиксируем. До какого часа она созревает? Ну, вызревает. Не знаю. Так как я первый раз ее ем. Да. Так видно, О, ну с картой уже все. Давайте, все. Видно? О, люби, друзья, я все, кто в курсе. Вот это меня целую люблю сильно-сильно. Ставьте лайк. Тихой ночи всем. Дякую всем.